отец? Генри, что ты наделал? Я сказал, что тебя найду. Посмотри на меня. Мне все равно. Тебе не место на Голландце. Команда тебя учуяла. Возвращайся домой. Нет! Живо уходи! Не то будет поздно. Не уйду! Я не отступлюсь! А если бросишь за борт, заберусь обратно! Я прикован к Голландцу проклятием. Поэтому я здесь. Кажется, есть способ разбить проклятие, оборвать связь с Голландцем. Генри, увы. Я читал про сокровище, вобравшее в себя всю силу морей. Трезубец Посейдона. Вот что поможет. Генри, трезубец отыскать невозможно. Тебя я нашел. А это сказка. Вроде сказок про вас с капитаном Джеком Воробьем. Разыщу его, он поможет. Держись подальше от Джека. Да и вообще от морей. Ведешь себя как заправ... Как пират? Я не отступлюсь. Я верну тебя домой. Генри, я обречен. И приговор не обжаловать. Это мой крест. С судьбой не поспоришь. Я люблю тебя, сын. Воробей. Трофеев пирата Боната. Бог мой. Предупреждал, хоть раз оставишь пост, мне нужно капитану. Что ты сказал? Брось! Джона! Поднимайте! Шевелитесь, сержанты! Уходит, сэр. Не уйдет. Погодите! Чтоб матрос обращался напрямую к капитану? Сэр, сверьтесь по картам. Похоже, вы взяли курс на треугольник дьявола. Гляди-ка, не перевелись еще юнцы, что верят в моряцкие сказки. Сэр, при всем уважении, я давно изучаю легенды и мифы, и о проклятиях знаю все. И знаю, что корабль, угодивший в треугольник, никогда еще... Простите, сэр! Он явно тронулся умом. Сэр, просто доверьтесь, смените курс. Приказывать мне? Да ты кто такой? Арестовать! Чёрно! Вы погубите всю команду! Это измена! Под замок! Голный вперед! Ну что, Тёрнер, допрыгался? Будь моя воля, клянусь, вздернул бы на рее. Наверх! Джек Воробей. Он помер, погребен на Сен-Мартене в могилке без надписи.
Сэр, там что-то за бортом. Корабль справа! Да какой там корабль? Это остров. Странно. Как на таран идет. Открыть огонь! Знаешь? Разве что имя. Но ты его ищешь. Да или нет? Да. Ага. Сколько воды утекло с тех пор, как треугольник прибрал нас с Таласки пристанищем, ключ от которого Джек Воробей и компас, что у него. Нет, бояться не нужно. Я всегда одного оставляю в живых свидетелем. Разыщи мне воробья. Передай весточку от капитана Салазара. Салазара! Скажи ему, что я вырвусь из мрака ночи и в этот день. Смерть! Смерть явится по его душу. Передашь это ему, пожалуйста. Конечно. Я бы с ним сам поболтал, но мертвецы не болтливы. Карина Смит, сирота, отродье дьявола, повинная в колдовстве. В утро казни сознайся во грехах своих. Сознаюсь, что я не ведьма, но служительница наук.
Сознаюсь, что выжила в одиночку. Хоть все мое богатство, дневник безвестного отца, да стремление узнать правду о себе. Сознаюсь, что лишь смерть прервет этот поиск. И сознаюсь, что во время исповеди я вскрыла замок. Сегодня мы открываем Королевский банк Сен-Мартена. По надежности на Карибах равных ему нет. Это хранилище толщиной 5 дюймов. И весит оно целую тонну. Вот она! Вижу! Не дать ей уйти! И этот банк распахивает пред Сен-Мартеном двери в мир прогресса. Виноваты, сэр. Нам... Ведь не удалось бежать. Найти эту лиходейку, или вас ждет трибунал. Сэр. Сэр. Ни одному вору, ни одной армии не добраться до золота Сен-Мартена. Открыть хранилище! Вопрос допускаю странный, но кто-нибудь может объяснить, почему я здесь? Скрам. Долго еще? Живо! Почти вспомнил момент. Мне надо прочистить мозги. Это распутной девкой! Сэр, тут такое дело. Это ваша жена. Франсис? Точно вспомнил. Я вспомнил! Я граблю банк! В живот! Блин! Вперед! Oh!
одна женщина не трогала мой Гершельд. Ошибка в расчетах. Я подправила астроориентиры, так что теперь карта точна. Но данные придется вносить по новой. Дьяволица! Нет, почему? Потому что каталогизировала более 200 звезд? Ведьма! Скоро ночь кровавой луны, и мне нужно купить хронометр. Раз я женщина, плачу вдвое. Ведьма! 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 Стража! Ведьма! Ты пират! У меня в лавке ведьма с пиратом! Тебе сегодня везет! Из вас четверых никто не видел мой банк? Нашел! А ты входила в банк? Я ничего неприятностей. А без них что за жизнь? Мы в западне. Что будем делать? Ты будешь кричать. Вон она! Хватайте ведьму! Грязный пират! А вот оскорблять не надо! Вашему легко банки грабить? Вы, кодлы никчемных слюнтяев, кто втравил меня в эту передрягу, не вы ли? Встали в ряд? Я жду свою долю. Хочешь долю от ничего? Я капитан корабля или нет? Вот это корабль. Где сокровища? Долго мы так не протянем. Плох тот капитан, у которого и корабля-то нет. А вот и есть. Черная жемчужина всегда со мной. А вот тоже Барбоса обзавелся флотом. 10 бригов. А пушек? Про ядра вовсе молчу. Аж 20 фунтов каждая. Одноногий с шарами по 20 фунтов? Тут и походка у него странная. Вам бы все скулить. Кто нашел тот сундук с македонским кладом, а? Кладом. Сундук гнилушек. Золото Медаса? Ослиный навоз. Признай, Джек, злой рок идет за тобой по пятам. А вот это поклеп. И напрасно. Профукал удачу. И корабль тоже. А теперь и команду профукал. Джек Воробей нам больше не капитан. Не обессудь, Джек. Но мы дошли до края горизонта.
Тесак! Убирайтесь! Эй! Я всех вас распускаю! Не плавать вам с капитаном Джеком Воробьем никогда! Весь город о тебе судачит. О единственном спасшемся с монарха. О мальчишке, что доплыл до Сен-Мартена, уцепившись за доску против течения. Да все лопотал про пиратов и трезубец. Сэр, можно снять эти оковы? Мой долг защищать этот остров и эти воды. Надорванные рукава. Клеймо изменника. На нас напал корабль. Знак труса, что пренебрег долгом. Наградой будет казнь. Я не считаю тебя трусом. Оставьте меня, сестра. Я рисковала жизнью, придя сюда. Ты знаешь про трезубец? То, что говорят, правда? А ты кто? Ответь на вопрос, зачем он тебе? Трезубец — средство от любых проклятий. Отец мой однажды подвергся проклятию. Ерунда. Наука не признает проклятий. Как и призраков. Повредился умом? На что я надеялась? А на что ты надеялась? На то, что покину этот остров. Прочту карту, что мужу... не прочесть, которую составил Посейдон. Ты читал древний текст? На всех языках и наречиях. Только ту карту никто из людей никогда не видел. Но женщин не держат за людей. Это дневник Галилео Галилея. Он посвятил жизнь поискам трезубца. Именно ради этого он создал телескоп. Ради этого астрономы изучают небеса. То есть карта, что мужу не прочесть, сокрыта в звездах? Дневник оставил мне мой отец. Он был уверен, что я найду то, что не удавалось ни одному мужчине. И я его не подведу. Скоро ночь кровавой луны, когда карта станет читаемой. И трезубец найдется. Кто ты такая? Карина Смит! Учти, без меня тебе отца не вызволить. Добудь корабль, и трезубец будет наш. Стоять, ведьма! Вон тот сбежал! Найти изменника. С ведьмой и вздернем. Старина Джек измочалился. Да я в жизни мочалки не видал. Продержи в том проулке! Вы двое, осмотрите церковь! Остальные за мной! Дело. Будь добр, плесни чего-нибудь выпить. Деньги на бочку. Деньги? Как насчет обмена? Компас на бутыль. Thank you.
Джек Воробей. Джек Воробей отдал заветный компас. Светлый! Солнце! Загнать пирата. Пиратская доля. Иди к папуле. А вот и тот, кого мы искали. Я? Зачем меня искать? Пусть все слышат! Пират Джек Воробей на рассвете будет казнен! Казнен? Да ноги мои в этом городе больше не будет! Помяните мое слово! Пошел, покойник! Я не шучу, кстати! Никогда сюда не вернусь! Дабы силу моря освободить, должно все разделить. Это остров. Звезды ведут к острову. Солдат без оружия. Я в розыске, как изменник. Значит, так себе солдат. Я ищу одного пирата, капитана Джека Воробья. Ну, сегодня тебе везет. Поскольку я тот самый капитан Джек Воробей. Нет, не может быть. Столько лет искал, а нашел это? Великий Джек Воробей, пинчуга и узник. У тебя хоть корабль есть? Команда? Штаны? Для великих пиратов это пустое, мелочи жизни. Знаешь, как давно я ждал этой минуты? Как рисковал своей шкурой? Ты точно тот самый Джек Воробей? Встречный вопрос. А ты сам-то кто? Меня зовут Генри Тернер. Сын Уилла Тернера и Элизабет Свон. Эти двое дали потомство? Мамуля не справлялась обо мне? Нет. Да брось.
кричала во сне мое имя? А тебе никогда не говорила? Возможно, мы говорим о разных людях. Он проклятый евнух. Она златовласая, своенравная гордячка. Шея, как у жирафа. А грудь пара бесподобна. Да, да, все верно. Слушай внимательно, Джек. Ты моя единственная надежда. Я знаю, как спасти отца. Есть средство разбить то проклятие, освободить его от голландца. Трезубец Посейдона. Клад, на который укажет карта, что мужу не прочесть? Не слыхал о таком? Есть девушка в этой тюрьме, Джек, что этой картой обладает. Луну обогрела кровь, трезубец будет найден. И ты вернешь себе былую славу, станешь тем, кем тебя знали. Великим. Джек! Прошу прощения, ты не закончил? Что ты меня сморила? Чуть не забыл. Тебе просил передать весточку некий капитан Салазар. Знавал я одного испанца. Звали его по-испански... Эль Матадор дель Мар. Морской мясник. Этот? Нет, нет. Этот, по счастью, мертв. Очень-очень мертв. Сгинул с кораблем. И где? В треугольнике? Он идет за тобой, Джек, чтобы отомстить с целой командой мертвецов. Да нет, не верю. А что он сказал? Что твой компас – ключ к его свободе. И по твою душу идет армия смерти. Кроме трезубца, тебя ничто не спасет. Мы достигли согласия? Нет, брат, вот сам и доложишь. Это ж твоя идея. Ну да, моя идея, чтобы ты доложил. Ты ему больше по душе. Его душа потемки. Знаю, вы велели не беспокоить. И не входить без веской причины. И не открывать рот прежде, чем... Зададимся вопросом. Вопросом, стоит ли причина означенного беспокойства. Как в тот раз, когда вспыхнул пожар. Мол, такой повод может считаться весомым. Сэр, мы извиняемся, что стали причиной пожара. Говорите! Сэр, корабли тонут. Вместе с золотом. Противник не берет трофеев. Режут всех без разбора. Да. Быть не может такого. Три корабля потопили, сэр. А капитаном у них какой-то Саламандра. Самовар. Салазар. Так точно, ваше сэрство. И ведь всегда в живых оставляет одного свидетелем. Весь наш флот скоро потопит. А нас сошлет на тот свет. А то, глядишь, и обанкротит. Подопри! Хочу повидаться с ведьмой. А я ждала тебя, капитан. Не желаешь ли чаю? А? Благодарствуй, но пожалуй, что нет. Переступивший мой порог платит кровью. То-то народ у дверей, смотрю, не толпится. Рано или поздно платят все. Шанса, помнишь тот наш давний уговор? Если б не я, тебя бы повесили. Я прокляла твоих недругов. Ну вот, ты снова пришел, страшась мертвецов, что хозяйничают на море. И чем же я не угодил мертвецам? Не ты, капитан. Они воробья ищут. Джека? Джек поплывет за трезубцем. С девушкой и жемчужиной. Трезубец отыскать невозможно.
Трезубец – последняя надежда Джека. Моря станут вотчиной мертвых, но на сушу им путь заказан. Может, уйдешь на покой, в глушь подашься? Траву топтать? Стать фермером? Доить коров? Мне варить сыр? Пока топят мои сокровища? А готов ли ты, капитан, ради этих сокровищ отдать свою жизнь? Я был пиратом. Я останусь пиратом. Так как мне сберечь добро? У Джека был компас. Тот, что указывает путь к заветной цели. Но предай этот компас, и он воплотит твой самый страшный кошмар. А для пирата страшный кошмар — это Салазар, верно? Откуда он у тебя? У меня свои тайны. Отведи их к Джаку, прежде чем он найдет трезубец, и твои сокровища к тебе вернутся. Пора договориться с мертвецами. Погодь, стой! Папа? Дядя Джек! Мальчик мой! Как поживаешь? Да грех жаловаться! Ты? С утра тут маюсь, порки дожидаюсь. Обслуживание здесь кошмар. Возмутительно. Джек. Океаны обогрелись кровью. Ты посиди на суше пока, будешь целее. Так меня сейчас на суше казнят. Резонно. Я тебе про скелета байку рассказывал? О, да, много раз. Заходит скелет как-то в бар, заказывает пиво и швабру. Живот надорвешь. Ну все, идем. Если приговорят к четвертованию, просись к Виктору, у него легкая рука. Спасибо. Скажешь, что от меня, порубит крупно. Хочешь отправиться на тот свет? Расстрел или повешение? Может, новым манером? На гильотине? Гильотина? Франсе? Люблю французов, народ, что додумался до майонеза. Достоин доверия. Французская казнь! Вот, негодяй. Я передумал. Да будьте же людьми, я... могу обмочиться! Ну, спасибо. Еще и топать наверх. Своими ногами. Корзину подай. Корзину? Зачем? Пристегнуть! Я тут подумал, а давайте меня просто по старинке забьем камнями. Забить бы сейчас не помешало. И народ поучаствует в действии. А можно переговорить с Виктором Потрошителем? Можно переговорить? Я не то чтобы жалуюсь, но там головы без тел. Последнее слово Карина Смитти. Последнее слово Карины Смит. Господа, я не ведьма, но прощаю вам глупость, невежество и скудоумие. К сожалению, мозгов у вас меньше, чем у... Простите! Если не ошибаюсь, приговоренному к казни причитается последнее, не знаю, желание, что ли? Эй, я вообще-то речь держу. Придется потерпеть. Не могу! Мне вот-вот отсекут голову, отсюда и срочность. А мне шею сломают. Знаешь, иногда шея не ломается, но вот боль просто адская. Что? О, да.
Кто-то часами болтается, глаза выпучит, язык наружу, бурлит. Можно закончить? Что-то. Нельзя! Из нас двоих несчастнее я. Казните первым пирата, я подожду. Ведьмы вперед! Я не ведьма, ты что, не понял? Пойди тебя пойми куриными мозгами! Довольно! Казните обоих! Еще одну петлю! Неужто ты думал одолеть нас, щенок? Нет, сэр. Всего лишь отвлечь. Рад стараться, миледи. Держу! Что, приполз обратно, предатель? Малец Тернера выложил за твою шкуру 10 серебряных! С этой минуты мы союзники! Учитывая, за что ты меня ухватил, мы почти любовники! Отыщем трезубец вместе, даешь слово? Ты еще и слово в придачу к делу? Дозволяю вам стать моими спасителями, но не безвозмездно! Что бишь, мы спасаем, им же платим! Да? Каких-то 10 серебряников! Что за вздор? Самое большее 5! Так и быть! 7 так 7. Может, после договорим? Боюсь, как бы не выскользнул левый борт. Какой там борт? Это корма уже. Ты уверена? Разумеется. Ха, надо же. Пристрелю труса, и ведьме конец. Двое по цене одного. Только не отпускай. Если пристрелит, придется. Джентльмены, эти пленники приведут нас к трезубцу. Капитан, по-вашему, мы вправду его отыщем? Мистер Гитц, уверяю, нет ни малейших поводов для беспокойства. Ну вот что может пойти не так? Отменный план. Погибнуть в плену у пиратов. Нам был нужен корабль. Вот это корабль? Руби канат! Вот и настал!
Что-то не так пошло. Упаси бог подвергать сомнению ваше благоразумие, но... Но есть ли разумная причина тому, что вы выбрали столь неблагоразумный курс? Готовьтесь, нас возьмут на абордаж! Стоять насмерть, страха не выказывать! Капитан! Смотрите, корабль идет сюда! Дать приказов! Мое имя капитан Барбосса. Готов оказать вам самый радушный прием. Радушный прием. Что-то новое? Пират, рассыпающийся в любезностях. Вот что радушие в моем понимании, Амбре. Всякий раз, как ударю клинком, один из ваших умирает, так что советую не мямлить. Оляхи! Вы убийственно медлительны, капитан. Где же корабей? Отправился на поиски трезубца. Море принадлежит мертвым. Но все же подвластно трезубцу. Чушь! Чушь! Во всем свете нет ничего, что спасет его! Он умрет. Все умрут. Я единственный, кто вас ведет с воробьем. Даю слово, что Джека вы получите завтра к восходу. Коли нет, я в вашей власти. Мы достигли согласия. Сведешь меня с ним, так и быть, останешься жить. Слово Барбоссы. И спасибо, что пощадили команду. Оле, остальных получишь в целости. Живых берем с собой! Карина. Нам надо действовать. Мертвецы вот-вот нас нагонят. Серьезно? Да, я говорил с ними. Вон как говорил. Должно быть и с кракенами, и с русалками тоже. Кракены, не мы, и все это знают. Ах да, спасла на свою голову. Прошлая ночь была той самой, с кровавой луной. Карта не проявилась? С чего вдруг я тебе доверюсь? Ну, свой левый борт мне ты доверила. Не борт, а корму. Ты бы почаще выходил в море. Скажи, что ты нашла, и я тебе помогу. Как-нибудь обойдусь. Тогда зачем я тебе, Карина? Почему мы привязаны к мачте и скованы одной целью? Луна открыла ключ. Дабы силу моря освободить, должно все разделить. Разделить? Что это значит? Пока не поняла. Надо это выяснить. На этой карте карты нет. Отдай дневник. А ты мне карту, что мужу не прочесть. Если б ты мог ее прочесть, она бы так не называлась. Поверьте на слово, с ней спорить бесполезно.
У нас каждый первый безграмотен. Для нас любая карта та, что можно не прочесть. В таком случае вам она ни к чему, как и я. Начнем сначала. Можно мне карту? Нельзя, пока ее не существует. Точно, ведьма? Да нет же, астроном. Ослов разводит. Что? Нет, астроном созерцает небеса. Что, верхом на осле? Нет, никаких ослов. Тогда как ты их разводишь? Предельно упростим задачку. Гони мне карту. Не то я убью... его. Да-да, его. Убивай. Ты блефуешь. А ты краснеешь. За борт его! Ну что, в расход? Пошли, пошли. Шагай. Мы его под килем протащим. Юного Генри бросят за борт и проволокут под днищем корабля. Хорошо. Ну и чего ждем? По-моему, он не... Точно, он не блефует. Что он там мычит? Увы, с провиантом помочь не могу, прости. Если повезет, захлебнется прежде, чем порежутся ракушки. Ракушки? Покромсает, словно тысячи кинжалов. Ну, а на кровь слетятся акулы. Акулы? Акула прямо по курсу! Где? Боюсь, умение плавать ему может не пригодиться. Карта вон там. Где? На кончике пальца? Нет. Там, на небе. Я набросаю карту по звездным координатам. Вечером. Вытаскивайте его. Прости, не получится. Сама убедись. Говорю же, краснеешь. Грязный пират. Море обогрелось кровью. Выживший моряк говорит о трезубце. И разыскивает Джека Воробья, того самого, кто спас от виселицы ведьму. Она не ведьма. Но ты да. И окажешь нам содействие. Что, боишься, лейтенант? Не сгорит ли в ночи вслед за пиратским твой собственный флот? Миф ли трезубец или нет? Ты прочтешь письмена на стене или умрешь. Британская империя получит трезубец и господство на море. Я хочу знать, куда направился пират с этой ведьмой. Твою участь определят звезды, а путь я укажу. Вышла. Зачем я тебя спас, не пойму. Нас преследуют мертвецы, а ты ничего не делаешь. Ничего, а вот это что? Ты пьян, и ты спишь. О том и речь. Я делаю два дела разом. Неизбежного не избежать. Хочешь или нет, но ты мне поможешь. Я разобью проклятие отца. Еще раз саблей в меня ткнешь, убью сразу же. Рекомендую прибегнуть к ненавязчивой лести. Я здесь ради отца и только. Так и знал. Ты по уши в нее влюблен. Рискну дать совет, окучивая брюнетку, не вздумай охмурять ее сестру. Но, если соблазн уж слишком велик, прикончи их братца. Смекаешь? Нет, не смекаю. Дурачок, что ли? Да, кстати, эта крупица мудрости тянет на целых 5 монет. Я не стану платить за это. Только женщине такого не ляпнем.
Если что-то незримо, это не значит, что его нет. Как та карта? Надо ее найти. Она ключ к тому, кто я и кем был мой отец. Значит, мы оба всю жизнь ищем своих отцов. Возможно, мы с тобой ближе, чем кажется. Солнце вышло, как и твое время. Хочу уточнить. Согласно уговору, срок истечет на восходе. А это лишь первая заря, и солнце еще за горизонтом. Я знаю, вы человек чести. Чести? Ты совсем не знаешь меня. Зато знаю, что значит уступить воробью. Он враг нам обоим. По-твоему, кто я такой? Ходят слухи про одного славного испанского капитана, Эль Матадор дель Мар, что счел себя божьим бичом, сослав на тот свет тысячи людей. Нет, не людей. Нет. Пиратов, ясно? Пиратов. Пираты веками отравляли морские просторы. Они отняли у меня отца, а до того и деда. Посему я поклялся покончить с этой чумой. И клятву сдержал, затопил десятки их кораблей. Оставшиеся объединились в попытке побить меня. Да вскоре поняли, что дело гиблое. Им ли тягаться с немой Марией? Под ватерлинию огонь! Vamos, vamos! Держись, братцы! И вот я покончил с чумой, дабы черные флаги впредь не оскверняли моря. Они молят о пощаде. Пощада? Пощада. О чем это они? Готовься! Адьос. Огонь! Треугольник дьявола. Последние из кораблей сгорели у меня на глазах. И тут-то в момент триумфа раздался окрик. Эй! Погодь, капитан! Один корабль пытался уйти под завесы дыма. Чудный денек, не правда ли? Смотрю, в вороньем гнезде стоит молодой пират. Мальчишка. Как погляжу, остались только ты да я. Сложишь оружие, сохраню тебе жизнь. Все просто. Он стоял там в гнезде, нахальным птенцом. Тогда ты и заработал прозвище, что будет мучить меня до конца моих дней. Джек Воробей. Так как? Готовы сдаться, чтобы спасти свои шкуры? Я сохраню вам жизнь! Ха-ха-ха!
Мальчишка. Он насмехался надо мной, и я погнался за ним. Воображая, как полоснут кинжалом по глотке, его смерть ознаменует конец эры пиратов. Так он отнял у меня все, оставив только горечь и гнев. На том и сказке конец. Момент, капитан! Вон! Нашел, как было обещано. То есть карта у нее, но она единственная, кто может по ней идти. Так пристрелим ее. Не мешайте ей. Она приведет нас к Трезубцу. Твердишь, это уже полдня. Кое-что мы знаем точно, так? Днем звезд не видать. И она забыла осла. Как можно попасть в место, которого нет ни на одной из карт? Этот хронометр показывает лондонское время. С его помощью я вычислю альтитуду и определю долготу. После чего мы сможем рассчитать координаты. То есть часы тебе покажут, где Трезубец? Да. Мои расчеты верны и точны. Я не только астроном. Я занималась горологией. Стыдиться тут нечего. Каждый зарабатывает как может, да? Ну да. Нет. Это институтская дисциплина. Да мы не осуждаем. У меня мать была из институток. Она была академически обучена? Скорее, систематически отчебучена. Горология изучает время. И она глаз от часов не отводила. Готов подтвердить. То есть крестик на карте только ты найти можешь, да? Да. А осел? Вижу корабль! Салазар.
Джек, мертвецы упокоятся, лишь свершив месть. Мертвецы? Нет, насчет мертвецов уговору не было. Надо ж было нам связаться с невезучим пиратом и чертовой ведьмой. Так, довольно. Всех убьем. Убьете меня, и я буду мертв. И те мертвецы своего уже не получат. Ведь мертвого не убить. Что? И пуще рассвирепеют. Он прав. Я прав. А все пираты такие тупицы? Все. Все. Ну, все. Ну а делать-то что? Как капитан, могу я предложить... Бунт, значит? Прекрасное предложение. Все лучше, чем ждать мертвецов. Я в потусторонних мстителей, уж простите, точно не верю. А в то, что у вас за спиной? Что ты делаешь? Те на корабле ищут Джека, а Джек здесь, поэтому я вплавь доберусь. Как смеешь ты поступать так, как я бы поступил? Карина, остановись. Нет, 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 пусть продолжает. Соблюдай приличие. Не слушай его. Не знаешь, что несет. Продолжай, продолжай. Смерть воробью. Ой, не к добру это. А ну подожмем. Давай-ка. Еще! Все, хватит. Я за Кариной. Бросишь меня ради институтки в кружевах? Да. Все мужики одинаковы. Акула. Это делаю. Придется все-таки вплавь. Попробуй отвлечь. Можно! Thank you.
Ну, здравствуй. Джек Воробей. Испанец? Духи! О, Боже! Ой! Им на сушу путь заказан! Но я это знал! Духи! Карина! Пора свести старые счеты. Не-не-не-не-не-не. Не утруждайся, не стоит. Карина! И рад бы поболтать. Да моя карта дала стрекача. Так я буду здесь. Дождусь. Ну, зачем его меня дожидаться? Мог бы не дожидаться. Скрам! Капитан? Джек говорил, что если с ним что-нибудь случится, то ты должен стать капитаном. Да, но за тебя большинство, так? На ком капитанская треуголка? Нельзя отказать Джеку в последней воле. Будь молодцом, становись на мостик и вот. Капитанская треуголка. О-о. Я польщен и так горд. Мы будем бить вашего капитана, пока не выясним, где. Карина! Я знаю, что тебя мучает, парень. Этот непреодолимый зуд. Карина единственная, кто выведет нас на трезубец. И любовь тут ни при чем. Любовь? Кто говорил про любовь? Я хоть слово сказал? Непреодолимый зуд. Чесотка, просто заболевание такое. Крошечные клещи копошатся под кожей. Не хочешь, а взвоешь, поверь на слово. О-о. Спасай! Именем короля приговариваю всех вас к смерти! Знаешь, давай расскажем друг другу, где припрятали клады. Вдруг кто-то из нас умрет. О, голова. Черт, ты первый. Мой зарыт под скрещенными пальмами в безвестной могилке на Арубе. Ну, а твой? У меня клада нет. Ты посолил мне кровь Джека. Да Джек попался! Никуда ему с острова не деться! Остров Земля! День добрый. Уговор еще в силе. Отпустите меня с командой на остров. Получите предателя на блюдце. Клянусь честью. Честью? Какой честью, Абре? Какой честью? Ты знать не знаешь, что это. Сохрани мне жизнь, и я добуду тебе воробья. Tenemos un acuerdo. Уговор. Подъем, воробей. Пора платить по счетам. Боров. Боров Келли? Рад тебя видеть. Меня-то. О, как, братцы! Гнусного пирата, что мне должен кучу серебряных, удачненько занесло к нам на остров, где мы и взыщем с него старый должок. О, я готов, готов платить. Назови цену. Ее имя... Беатрис. Моя бедная вдовая сестрица. Что это? Подыскивал ей приличную партию. Ну и ты сойдешь. Луис, жени уже нас! Что? Кого? С чего бы мы вдруг? Не век же мыкаться ей одной. Поздравляю, женишок. Итак, начнем. Миловаться будем в сарае. Нет, Боров, сам посуди, разве могу я составить его счастье? То есть ее, конечно, ее.
Это что такое? Наши детки. Им в глаза лучше не смотреть. Идите шафера и подружку невесты. Все посмотрел в глаза. Правая рука на Библию. Я чесоточный. Я тоже. Положите руку на Библию. Я могу обмочиться. Скажи «да». Не то череп продырявлю. Джек нас всех пристрелит. А мне плевать. Скажите «да», ну. Так как, Джек? Стойте. Конечно же, это незаконно. Это незаконно. Он прав. Здесь есть противники этого брака? Да. Мои поздравления. Можете поцеловать невесту. Ой-ой-ой-ой. Любишь подтухшую рыбу? Не томи! Джек, какая встреча! Гектор, это мой самый наилучший друг. Знал, что рано или поздно ты остепенишься. Ты хоть с подарком? Все идет. Выглядишь отменно. Походка пружинит, глаз блестит. Что, нога отросла? Капитан, может, выполним условия Салазара? Жизнь мистера Воробья за наши собственные. Можно, конечно. Но я пришел за трезубцем Посейдона. Хотите надуть мертвецов? Вы поклялись. Что выпотрошу того, кто возомнил себя владыкой морей. План, безусловно, хорош. Но треклятую костлявую Марию не обгонит ни один корабль. Ошибаешься, Джек. Быстрейший из всех жемчужина. Запертый в бутылке черной бородой. Вот уже 5 лет тому. Повелеваю силой клинка этого нечестивца, да возродится черная жемчужина в былой красе и славе. Готовьтесь! Сейчас начнется! Начинается! Начинается! Уже началось! Все назад! Все назад! Она! Растет! Это что такое? Почему она съежилась? Может, тут холодно? Ей надо в море. Покойся с миром. На борту будет лишь один капитан. Мерзкая мартышка. Устроим гонки со смертью. Мы в безопасности только на суше. Почему мы удаляемся от суши? Не ответен? Капитан, ваши карты не точны. Доверьтесь мне, я проложу курс к трезубцу. Вы слышали, что я вам сказала? Так ты полагаешь, что роль карты играет некая звезда? Сэр, ни на одной из карт остров, о котором она твердит, не значится. Капитан, понимать ее не обязательно. Просто доверьтесь. Мне ответа! Сэр! Мне бы острый предмет, и я бы вскрыл замок. У нас, как видишь, тут только тупые.
ты, рытый потрох! Капитан! Не надо! Не хочу быть больше капиталом! Развязать! Сэр! Вы же не позволите женщине управлять кораблем! Поплывем за ее звездой, не то помрем, как мужчины. Духи. С точки зрения логики, необъяснимы. Морские легенды реальны, Карина. Рад, что ты поняла, как заблуждалась. Заблуждалась? Возможно, сомневалась. Извиняться ты не умеешь совершенно. Прости, с чего мне вдруг извиняться? Мы убегали от призраков, плывем на корабле из бутылки. И где в этом всем наука? Ладно. Готова извиниться. Слушаю. С другой стороны, это ты повинен в том, что моей жизни угрожают пираты и мертвецы. В которых ты теперь, извини, веришь? Извинения приняты. Пойду к вахтинам. Рада, что ты со мной согласен. -13 градусов лево руля! Орудие к бою! Есть! Орудие к бою! Эти пираты идут за трезубцем. Откуда эта книжонка у тебя? Я ее помню. Украдена у итальянцев много уж лет тому. Украдена? Вы заблуждаетесь. Тут был рубин на обложке, что раз увидишь, не забудешь. Я получил этот дневник от отца, порядочного ученого. Вором он был, ваш отец. Не позволю, чтобы его память порочил какой-то пират. Это мое наследство. С ним меня нашли на пороге приюта. Только имя и дневник. То есть ты сиротка? Как звать величать? Как самую яркую из звезд северных небес. Стало быть, Карина. Карина Смит. А вы разбираетесь в звездах? Как все капитаны. Знаю, какие звезды укажут путь домой. Смит? Смит, фамилия редкая. Если ты помнишь, была одна особа. Тоже Смит. Захлопни пасть. По имени вертится на кончике языка. Хочешь, отрежу напрочь? Маргарет Смит. Как? Заключим соглашение? Не то я скажу, сам знаешь кому. Нам обоим известную правду. Мы оба унесем эту тайну в могилы. Так это правда? Я блефовал. А я нет. Убьешь меня, что предложишь мертвым в обмен на жизнь? Я твой козырь, смекаешь? А все-таки странно, Гектор. Ты, богомерзкое, дикое страшилище, сумел произвести на свет столь очаровательное создание. Маргарет скончалась. Я собрал в кулак все благородство, какое наскреб, и отнес младенца в приют. Отнес и дело с концом. Я думал, рубин облегчит ей существование, но кто знал, что она разберет каракули, посвятит жизнь науке.
жизнь, что приведет ее ко мне. Что ставит меня в довольно выгодное положение, папуля. И чего ты хочешь? Во-первых, компас. Ровно 216 бочонков рома. И мартышку. Его, Джека? Его. На ужин. Хочу его съесть. Не выйдет, Джек. Умная девушка вроде нее ни за что не поверит, будто такая свинья, как я, может быть ей отцом. И трезубец будет моим. Пора подсчитать потери. Где он? Стоять насмерть, братцы! До конца! Можно побыстрее, чем кинжал точил масло? Ah!
островом не нашли еще, мисс? Я пытаюсь! А звезды все тускнеют. Остров! Земля! Обратно на Марию! Теперь его спасет только Трезубец. Значит, мы его найдем. Где же он? Должен быть здесь. Поразительно. В жизни не видела ничего прекрасней. Отец хотел, чтобы я это отыскала. Скалы? Нет, не скалы. Звезды. Карту, что мужу не прочесть. Этот остров, он отражение звездного неба. Нет одной звезды. Скорее. Найдем Трезубец и вызволим Генри. Гектор, строго по секрету, она институтка. Почему не светится? Заверши дело, Карина. Недостающая звезда. За моего отца. Да. В его честь. Thank you.
Смотри. Гробница Посейдона. Сюда. Капитан, риск очень велик. Подумайте. А что остается? Джек вот-вот доберется до Трезубца. Капитан, должен быть иной выход. Вселитесь в живого, пути назад не будет. Останетесь в этом теле навеки. Трезубец меня освободит. Пора убить воробья. Нет! Меня пырнешь его, Джек! Моря. Что? Сила моря. Дабы силу моря освободить, должно все разделить. Если вся сила моря в Трезубце, то и все проклятия тоже. Как я уже предлагал, сдавайся, я сохраню тебе жизнь. Ждешь, что я сложу оружие? Допустим. Вот и сказочки. Конец! Thank you.
Сокровище!
мартышка. Спасибо. И куда пойдем, капитан? Куда ухажет звезда, мистер Гибс? И есть, капитан! Я спешу на рандеву с судьбой по ту сторону горизонта.